и Сына, и Святаго Духа. Сегодня, дорогие Господи, братья и сестры, мы с вами совершаем празднование праздника в честь покрова Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Пресна Девы Марии праздника, который особенно почитается именно на нашей русской земле. Праздника, события которого исторический контекст связан с тем моментом в истории, Византийской империи, святого города Константинополь, когда в X веке сарацины, мусульмане, захватчики стояли возле города. города, который в то время занимал такое же место и положение по своему политическому значению, но еще больше по своей духовной значимости, как святой город Иерусалим, как город Рим. И в этот момент, когда эти иноземные захватчики, которые несметными ордами вторглись на территорию православного государства, православной империи византийской. Город был совершенно не защищен. В нем не было практически Воинов, потому что все войска были направлены на защиту других мест, на защиту границ Византийской империи. Десятый век это был век, когда в Константинополе было огромное количество величественных храмов. В городе находилось огромное количество христианских святынь, чудотворных икон. И, конечно, жители города понимали, что если город падет, то не только сами жители будут уничтожены, но будут поруганы святыни, будут разрушены храмы. И вот жители города, предчувствуя, находясь в ожидании страшных, страшной кончины, собрались в одном из величественных храмов тогда в Константинополе, в храме, посвященном Божьей Матери, в Лохерской Церкви. И, видимо, не только в этом храме, но и во всех других храмах города были заполнены молящимися. И не было тогда у жителей Константинополя иной надежды, не было иного упования, как на Господа и на Его Пречистую Матерь. И люди молились. Молились от всего сердца. Молились от всей души. Мы можем только представить себе, если задумаемся, какое напряжение, какое напряжение, какая атмосфера тогда была в этом храме. Потому что можно представить, сколь искренне, сколь чистосердечной была молитва этих людей. Потому что никто из них не знал, будет ли он завтра жить. Будут ли жить его близкие, его дети. Или все, что дорого этому человеку, его семья, его любимый город, его отечество, все это будет растоптано. Это действительно была по-настоящему соборная молитва когда весь народ молился единым сердцем и едиными устами. Так очень редко бывает. Потому что мы даже с вами, собираясь в храм на богослужение совместное, порой приходим в храм с разными мыслями. Кто-то не выспался, кто-то думает о предстоящем тяжелой рабочей неделе. Кто-то думает о своих проблемах, и каждый молится чаще всего не единой соборной молитвой, а более думает о своих собственных проблемах. Но вот в такие тяжелые минуты испытания, безусловно, народ только лишь об одном просит о пощаде и милости. И вот мы знаем из истории этого праздника, что в этом храме также совершали со всеми жителями Града свою молитву тогда живший святой блаженный Андрей со своим учеником Епифанием. И вдруг во время этой молитвы, во время совершения богослужения, небеса разверзлись. И Андрей с Епифанием увидели Матерь Божию, которая находилась в храме вместе с апостолами, вместе с Сомом Святых, как Матерь Божия молится за жителей Града. И после этой молитвы Матерь Божия сняла свой покров, свой головной убор и простерла его над всеми молящими в храме, и совершилось немыслимо. Враг, который превосходил многократно жителей города, враг, которому ничего не стоило бы захватить и разрушить этот город, враг бежал, отступил. Можно себе представить, каково, какова радость была этих людей. Что их надежда, их упование на Бога, на Пречистую Богородицу, что это было услышано. Что их молитва возымела действие. И с тех пор многие и многие поколения христиан, вплоть до наших дней, надеются и уповают, что покров Божьей Матери пребывает над родом христианским. В России большое количество храмов, которые построены в честь этого праздника. Наверное, это не случайно, потому что наше Отечество претерпевала много скорбей и испытаний. Нашему Отечеству так нужен был этот покров Богородицы. Поэтому предки наши с таким упованием и надеждой на причистую Деву Марию воздвигали эти храмы. Но если мы сами задумаемся, братья и сестры, и спросим, а Матерь Божия покрывает всех людей? Матерь Божия покрывает всю страну нашу. Наверняка мы можем ответить лишь то, что Матерь Божия покрывает только тех, кому нужен этот покров. Матерь Божия покрывает тех, кто не отвергает ее покровительство, кто обращается к ней с молитвой. Это не значит, что царица небесная автоматически покрывает своим покровом и даже тех, кто, может быть, хулит ее сына, ее саму кому, кто всячески грушается этого покрова. Мы должны понимать, что покров царицы небесной, его нужно заслужить. И мне кажется, что может быть какие-то моменты истории нашего Отечества. Большинство нашего народа теряло понимание того, что покров нужно вымолить, заслужить. Заслужить его усердием, такой же горячей молитвы, какая была у жителей Константинополя. И, видимо, в какие-то моменты нашего исторического пути народ наш забывал это и думал, что покров всегда пребывает над Русью. Вне зависимости от того, как живет народ, какими устремлениями, какими чаяниями. И, наверное, именно из-за таких ошибок из-за такого порой ошибочного понимания мы получили то, что в начале прошлого века большинство людей отреклось от Бога, большинство людей отреклось от Божьей Матери, храмы были разрушены. Многие храмы, которые были посвящены Пресвятой Богородице, в честь ее покрова, были уничтожены самим этим народом. И когда началось противостояние, страшная гражданская война, гражданская, которой не знал до сели наш народ, именно в таких масштабах, то мы с сожалением, мы с печалью говорим о том, что малая часть народа, меньшая, встала на защиту своих святых. Меньшая часть. Именно поэтому были поруганы святыни. И поэтому наше Отечество, которое некогда предки наши именовали... Святой Русью превратилась буквально за считанные годы в одно из самых страшных богоборческих государств. Безусловно, это не произошло просто так. Ведь в этот момент истории оставила ли Царица Небесная свой покров над Русью? Мы не можем этого утверждать. Но опять-таки утверждаем то, что покров этот был над теми людьми, кто в нем нуждался. На той части народа, которая молилась о спасении Отечества, на той части народа, которая молилась о спасении в разумлении заблудших сыновей, сыновей русской земли. И вот сегодня, братья и сестры, совершая празднование через покрова причистой, вы должны и себя спросить, как часто я обращаюсь за помощью, за утешением Господу к Его Пречистой Матери, как часто мы говорим, Матерь Божья, покрой нас своим амофором. Но заслуживаем ли мы этого? Жизнь наша, наши поступки, наши дела. И многие из нас могут с сожалением сказать, что, наверное, нет. И сейчас, казалось бы, мы с вами живем внешне в спокойные времена. Нет врага, который бы стоял у границ нашего города. Нет врага, который бы сейчас стоял у границ нашего Отечества. Мы вроде бы не переживаем и не думаем о том, что, может быть, завтра мы лишимся жизни своей. И внешне это действительно так. Но на самом деле, разве прекратилась духовная брань? Мы сейчас сталкиваемся с совершенно другими вызовами. На самом деле враг, к большому сожалению, стоит не, не у стен нашего города, не у, не у границ страны нашей. Враг находится среди нас. Враг находится здесь. Враг это тот дух, который сейчас царит в нашем обществе. Это дух потребления, дух гордыни, желание достичь в жизни высот любой ценой. Дух, который толкает многих людей на преступление, дух зависти. Это гораздо более страшные враги, потому что внешний враг. Как бы он ни был силен, его можно победить. И в истории и Византии, и России это было не единожды, когда народ вроде бы внешне ослабленный, находил в себе внутренние силы, потому что жив был дух христианский. А сейчас этот, эти внутренние враги, которые разрушают наше отечество, которые разрушают наше общество, разрушают нас изнутри. Потому что все находится в упадке. И семья, и государство, и школа. И нам как никогда, братья и сестры, Нужно приходить в храм. Как никогда мы должны молиться при чистой Богородице, чтобы она, несмотря на наши немощи, наши недостатки, не оставила бы своего покровительства. Потому что иначе храм. Не на кого больше нам надеяться. И поэтому каждый раз, приходя в храм на богослужение, мы должны не только думать о своих собственных нуждах, но прежде всего молиться о спасении народа нашего, нашего Отечества, страны нашей, семей наших, не только наших личных, но и тех людей, которые живут рядом с нами. Потому что если мы этого не поймем, то может так случиться, как некогда с великой Византийской империи. Это была одна из самых величайших империй за всю историю человечества. Более того, империя, которая посуществовала дольше всех других империй. Но мы знаем, что спустя века, что в 15 веке, эта империя уже вообще не существовала. А также, братья и сестры, сегодняшний день – это день особый в жизни нашего прихода. Я хочу напомнить вам о том, многие уже запамятовали, что сегодня пять лет с того момента, как мы начали совершать богослужение в этом храме. Пять лет назад впервые мы совершили божественную литургию именно на праздник Покровки Святой Богородицы. Тогда храм еще был совершенно неблагоустроен, не было даже икон в иконостасе, только лишь было две иконы и Спасителя и Божьей Матери. Не было икон в храме, храм не был расписан, не была благоустроена территория совершенно храмовая. Но мы уже начали совершать в этом храме богослужения. Поэтому мои слова приветствия, особенно тем людям, кто был на этой первой службе. Тем нашим прихожанам, которые до этого в тесноте, в зимнее время в холоде, в летнее время в жару молились во временном храме, в вагончике. Я вспоминаю, что когда 8 лет назад я был назначен настоятелем на этот приход, то находилось очень много людей, которые говорили мне, не будет здесь храма. Вот стоит вагончик уже много лет. Так этот вагончик и будет стоять. И было такое с таким немножко сарка, сарказмом, с предубеждением даже порой с насмешкой. Ну что вы, те змеи какие-то там потуги совершаете? Здесь храма не будет. И тогда мы приняли решение о том, чтобы написать икону покрова Пресвятой Богородицы и на этой иконе изобразить это место и изобразить будущий храм. И эта икона, она до сих пор, вы можете ее увидеть, она вот у нас находится слева. Если вы посмотрите, то увидите, что эта икона написана, там стоит Матерь Божия, которая простирает свой покров над этим местом, и там стоит храм уже, которого тогда еще не было. Здесь просто был голый пустырь. И тогда мы все с вами, братья и сестры, возложили свое упование на Матерь Божию, на ее заступничество. Мы усердно молились и трудились. И разве это не чудо? Многие говорят, где чудеса в наше время? Нет чудес. Разве это не чудо? Что спустя совсем малое время мы стоим и молимся с вами в этом замечательном, благоукрашенном храме в котором уже действительно видны, видно сияние славы Божьей. Поэтому действительно сегодняшний день, он имеет большое духовное значение для всех нас, для прихожан этого храма, для жителей, которые живут здесь. Может быть, даже порой многие и не понимают того, что как им повезло и какое счастье для них жить рядом с храмом, посвященным Царице Небесной. Потому что действительно, как на этой иконе, Матерь Божья невидимо простирает покров над этим местом. Дорогие мои, я молитвенно сердечно желаю вам, чтобы покров при чистой Богородице всегда пребывал над вами, над вашими семьями, чтобы мы никогда не встали на тот путь, на путь разрушения своих национальных святынь, на путь разрушения народной жизни, народных укладов. Хотя и идем по этому пути, чтобы, может быть, одумались, вернулись, покаялись, и тогда Бог своей благодатью, своим человеколюбием, по молитвам своей Пречистой Матери даст нам силы преодолеть все невзгоды. От нас только лишь одно требуется, что мы должны поддержать руки Матери Божьей, которая простирает покров, поддержать своим доброделанием, своим благочестием, своей горячей верой. Пусть Пречистая будет нам помощницей в этом деле, в великом деле, Потому что мы дадим Богу ответ не только за себя, но и о том, какой след мы оставили на нашей земле. Аминь. Спасибо. Я поздравляю вас, дорогие мои, с праздником еще раз. Всех причастникам, многочисленных принятием.